Приветствую вас, друзья! Мы находимся сейчас на территории новой фотостудии «Луна», которая открылась в городе Златоусте. И сейчас мы проведем для вас небольшую экскурсию по нашим локациям. Приглашаю вас посетить первый зал. Сейчас у нас там происходит момент фотосъемки. В уютных квадратах вовсю кипит творческий процесс. Фотограф ловит серию удачных кадров. Необычный интерьер зала удивляет количеством разных локаций. Один из самых востребованных залов в нашей фотостудии. Он подходит более для индивидуальной фотосъемки, для каких-то фэшн-съемок и моментов интересных с ванной. Высокие потолки и большие окна. Будуар в любое время суток притягивает любителей необычных ракурсов. Ее величество шикарная люстра играет особенную роль в создании экстравагантных образов. Здесь лампочки с имитацией огня. То есть в вечернее время, если вечерние какие-то фотосъемки планируются, то очень красиво это выглядит. Вот. Далее. Для реализации всяких творческих задумок. Здесь же для удобства клиентов предусмотрен санузел с душевой кабиной. Оригинальные декорации и разнообразный реквизит отличает зал для детских фотозарисовок. Это словно комната сказочного эльфа. Торжество пространства наполняет актуальная предновогодняя тематика. Это место, безусловно, понравится вашему малышу. Остается дело за малым – поймать улыбку крохи и его эмоции. На 30 квадратах пока 6 фотозон, в том числе широкий подоконник. Во всех абсолютно залах можно использовать подоконники. То есть на них можно ходить, сидеть, прыгать, все что угодно делать. То есть подоконники мы задействуем, приставная ступенька мы задействуем. Помимо всего прочего, здесь еще будет мебель. Еще один зал с индустриальным названием «Лестница». Именно в этом месте дизайнеры воплотили все мечты профессиональных папарацци. Белоснежные ступеньки так и манят прогуляться по потолку и ощутить творческую невесомость. А сделал такое удивительное лицо. Ой, какая игрушка интересная. Виктор, посмотрите тоже. Так, молодцы. Вот. Один из самых больших залов фотостудии. Очень часто используют для создания семейного портфолио и свадебного альбома. Здесь также в зале представлена новогодняя фотозона, камин, кресло, плед. Такая атмосфера создания теплого семейного уюта. Профессиональный фотограф Алексей Зауральский один из первых узнал об открытии модной интерьерной студии и уже провел серию фотосессий. Считает, здесь уж объектив мастера найдет, где развернуться. Взяли самое лучшее из лучших студий Челябинска и Москвы. То есть вот там вы видели зона лесенки, очень удобно снимать групповые портреты и фэшн-фотографии. Здесь игра с отражениями, то есть получается, если под определенным углом снять, получается, например, интересная картинка, все продумано, очень удобно, что, вот, например, я со своим светом сегодня пришел, можно раз нажал и розетки в любом месте. Чита Семеновых вместе с детьми старается ежегодно устраивать такие увлекательные вылазки. Сегодня оказались будто в сказке. Рассказывают, ощущения от работы в кадре непередаваемые. Это память, а память, она важна, ценна, как бы в любой семье. Это запечатление детей. Дети очень быстро растут. Как бы это тоже нужно запечатлеть. Каждый момент жизни. А тем более сейчас, в наше время, когда достаточно мало каких-то дозволенностей и развлечений, особо никуда не выйдешь, здесь тоже та же подготовка к фотосессии. Это все равно все приятные хлопоты и очень приятный процесс съемки детей, смотреть, как они в движении, потом эти фотографии живые, профессиональные. Это тоже очень замечательно. Для удобства гостей в фотостудии есть 3 санузла и удобная раздевалка. Каждая комната оборудована рециркулятором. Кроме прочего, абсолютно вся мебель в залах переставляется. Каждая стеночка продумана так, что на ее фоне можно сфотографироваться. Ну и один из самых ожидаемых, самых востребованных залов, которые строятся в нашей студии на данный момент, это зал «Циклорама». То есть здесь будет большая циклорама. Сейчас здесь в данный момент идет стройка, и наших строителей мы, пожалуй, отвлекать не будем. Просто знаем, что он скоро будет готов. В студии 5 залов, четко выдержанных в различных стилях. Лофт, прованс, футуризм, классика и детская. Вам нужна семейная фотосъемка? Хотите снять товары для каталога? Интересует съемка интерьеров, модельного портфолио или свадебная фотосъемка? Мы ждем вас. Аренда фотостудии производится по предварительной записи. Если вы уже приняли решение, просто позвоните по телефону 8 900 09 5 семерок.